скачать, да? Не, мы с тобой поедем. Нет, Донской едет, вот Сергей Петрович должен поехать. Сергей Петрович. Вот я поеду узловую тогда, вот с вами, а вас повезут легковые машины в Донской. Так кто едет в Донской? В Донской поедет Сергей Петрович. Тогда мы едем в Донской с ним. Вот, да? А можно нам багажник положить? Вы едете за мной. Витя, ты мог бы тоже? Я вам скажу, где надо поворот делать. На заправку заезжать. Кстати, мы вылечили с Руси, у нас такая идеальная кожа была на камне операции. Конечно. Гитару дайте. А Аня, например, придумает какой-то другой жест. Например, она будет подходить и говорить «Привет». Ну давай. Привет. Здорово. И каждый из вас должен придумать собственный жест и поздороваться так. Давайте попробуем. По кругу. Поехали. То есть человек подходит, вы сразу же копируете его жест. Например, у меня так роги, значит, у тебя они так должны быть автоматически. Давай. Привет. Дальше. Привет. Поехали. Привет. Привет. Дальше. Привет. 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 А вы уже придумайте, как вы будете здороваться. Привет. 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 Проходите, еще два привета. Привет. Привет. Так, дальше, пожалуйста. Ты придумал свой жест? Привет, привет. Сколько же я могу? Давайте, давайте, поздоровайтесь. Мы друг дружку знаем. Да, следующий.
Посмотрите, сколько способов мы с вами нашли здороваться. Еще ни один не повторился. Следующий готов? Так, привет. О, привет. Дальше. Только что дальше. Следующий. Сейчас она встанет немножечко и с ноги пойдешь. Так, ну. А где слова? Я не слышу. Где ваши приветствия? Где ваши улыбки, которые сопровождаются? Так, дальше. Поехали. Давай, запускайся. Теперь ты со всеми общайся. Ну, так, привет. Ну, Я не знаю. А вот еще, ребята. Будьте внимательны, потому что в этой игре есть продолжение. Не просто так. Так, пойдем. Опа. Ладно, оставим девочек, пойдем. Нет, не всех девочек, я вижу такие есть у нас сообразительные, смелые, которые обязательно найдутся. Здорово. Так. А я скажу несчастно, потому что он Давай, покажи нам, как нужно здороваться божественно. Да, пожалуйста. Она знает, она Все, что тебе стесняется. приходит в голову. Первое. Какие-то у нас девчонки неактивные. Второй раз, а? Надо будет взять к себе. Девочек не дискриминирую, у нас 8 марта недавно было. Так. Ну, поздоровайся с ним, давай. Я думаю, сейчас я пойду. Скажи, по-мужски, да, нам недоступно. Классно. Так, давайте следующий, пойдем. Продолжаем. Покажись. О, молодец. Классно придумал. Вот это по-женски, я понимаю. Здорово. Правда, присесть так спокойно. Классно. Ой, так как тебе мальчики отвечают, мне так нравится. Молодец. Дальше. Следующий кто? Давай. Ну, давай. Что это? Давай. Было. Да. Вот это не было. Какой? У каждого свои мужские. Так, теперь, соответственно, с той стороны будем делать следующее. Вы, каждый из вас знаете, да, сколько у вас кусочков бумаги. Тебе больше всех повезло, я так подозреваю. Значит, если у вас, например, 2 кусочка, то вы должны о себе рассказать 2 какие-то вещи. В первую очередь имя, во вторую очередь хобби, там, да, что любишь, что не любишь, там, откуда, сколько лет, все что угодно. А тебе, значит, 10 вещей о себе нужно будет рассказать. Ну, друзья, пожалуйста, в первую очередь называйте ваши. Сейчас я посчитаю, кажется, я ошибся. А можно не будем? Нет, без проблем. Я думаю, что вы вам есть что рассказать. Ну что, начнем? Друзья, давайте начнем, будем внимательны друг к другу, да? Ну, Ничего не знаю. ну хорошо, хотя бы скажи, как тебя зовут. Сергей, очень приятно, Сергей. Ты больше ничего не хочешь нам сказать? Ладно. Скажи нам, что Коля. ну вот что тебе хочется рассказать? Сколько тебе лет? Мне 16. 16. Да. Какое у тебя любимое время года? У меня лето. А почему? Тепло. И купаться. Что ты еще хочешь себе рассказать? Мог бы рассказать. Я мужья человек. Ценное. Ничего, да? Ты подумал? Раз, два, три. Хорошо. Спасибо большое. Женя. Женя. Все. Вот молодой человек. Валер меня зовут. Валер. А, ну да. Давай. Что ты еще себе расскажешь? Если бы Больше знала, ничего я не столько не скажешь. брал. Хорошо. Илья. Илья. И все. Все. Валя. Валя. Все. Иван. Да. Все. Старый, да. Олеся. Очень приятно. Ваня.
И сколько у тебя там? Куда ты спрятался остальное? Игорь. Игорь, очень приятно. Что ты еще о себе можешь рассказать? Смотрю, у тебя бумажек достаточно. Ну расскажи что-нибудь о себе. Давай, Юля, что ты скажи. Ну, вообще, да, друзья, у вас тут, можно сказать, одни таланты. Спасибо. Оля? Галя? Это все? Ребят, я не слышу, как зовут? Настя. Настя, очень приятно. Что ты еще можешь о себе рассказать? Ничего. Ничего. Да, у тебя какой-то суфлер тут появился, да? Мария. Люблю время года лето. Отлично. Здесь очень много тех, кто согласен со мной, что лето это здорово. Ну да, да. Алеша. Мне 17 лет. Друзья, тихо. Каждый из вас имел право высказаться. Вы все по чем хочет, то и скажет. Что еще ты расскажешь? Ну, учись кому классе. Все? Ну хорошо, я думаю, в процессе еще познакомимся поближе. Спасибо большое. Сергей, очень приятно. Что ты о себе можешь рассказать? Сколько тебе? Лепите длинное. Можно Рошана дело. Давно? Вот. Читать люди. Люблю читать. Это очень хорошо. Спасибо большое. Как тебя зовут? Егор? Очень приятно. Без проблем. Спасибо. Олеся меня зовут. Люда, 16 лет. И все. Всё, у меня две. А что там, Люда, 16 лет? Спасибо, Люда. Виталий. И все. Скромно. Спасибо. И тоже все, да? Ну хорошо, ну меня зовут Аурика, вы меня все знаете, слышите. Пожалуйста, не сердитесь, если вдруг кто-нибудь из нас, в том числе и я, будем неправильно называть ваши имена. Просто вас больше, и я просто не в состоянии сразу всех вас запомнить. Тем не менее, спасибо за то, что вы представились. И давайте для того, чтобы у нас какой-то разогрев был, мы проверим, какая же все-таки, насколько вы сплоченная команда. В общем, хватит сидеть. Я сейчас просто скажу, что будем делать. Хотите карандаш выбирать? У нас, знаешь, что у нас формат как-то вот Телевизор, видишь, не показывает вмещается, текст, не текст у нас вмещается телевизор. телевизор. Может, это может как-то исправить? Песни бой и всегда будь за тобой. Улыбнись, не грусти, пусть поет любовь. Счастье на пути, ты лишь путь пройди. Найди свой путь, которого нет, зажги звезду свою на небе, и пусть она друзья твои светит, они тебе. Жизнь полна неудач, но и пусть ты не плачь, обними, посмотри, ты не один в пути. И беда, не беда, если рядом вокруг тебя будут вместе идти. Ты лишь пусть найди свой путь, каким мир, зажги звезду свою на небе, и пусть она друзья твои светит, они тебе любовью ответят. Найди свой путь. Свою ты на небе, и пусть она друзья твои светит, они тебе любовью ответят. Найди свой путь, один мир, зажги звезду.
будете больше петь? Не будете? Нет, у нас попозже будет. У нас промежку. Ну что, приземляемся, друзья. Как чувствую, вы устали? Ой, все с такой радостью. Кружочком, садитесь. Ой, так. Тут рук Опять рук не хватает в круг. Что за сумность такая? Что, дур, что ли? Ну ты мне дойдет как обратно. Все. А теперь у нас, отгадайте, что? История. Очень интересно. Очень интересно. Я вам так хочу. Ребята, история называется «Щедрое дерево». Почему щедрое, вы сейчас об этом узнаете. Жил-был маленький мальчик. Вот. Меньше вас, гораздо меньше. Ну, наверное, может быть, он учился в первом классе. Тоже любила мальчика. Вот. И мальчик залезал на дерево, качался на его ветках и срывал желуди. И игрался с ними. Так шли годы. Мальчик вырос, до вашего возраста дорос, и стал реже приходить к дереву, и дерево стало скучать. Прошло много времени, мальчик пришел, он такой подросший. Дерево обрадовалось, что пришел мальчик, и говорит: мальчик, давай с тобой поиграем, покачайся на моих ветках, как ты раньше качался, пособирай желуди, вскарабкайся на мой ствол, будем вместе играть. Мальчик так и сделал. Потом он ушел, и опять долго времени его не было. Он стал еще больше вырос. И когда он пришел к дереву, дерево очень сильно по нем скучало, обрадовалось. Говорит: мальчик, ну давай, покачайся на моих ветках, я буду счастлива, если ты сорвешь с меня. Дерево говорит: ты знаешь, у меня нет дома, лес это мой дом. Мальчик говорит: что же делать? А дерево сказала: знаешь, я хочу, чтобы ты был счастлив. Сруби все мои ветки, которые на мне есть, и построй дом из них. Мальчик так и сделал. Он срубил все ветки и построил дом. И долго опять не было мальчика. Дерево скучало и скучало. Но когда же оно придет? Он придет. И он пришел. Он пришел, строил лодку и уплыл. Дерево было счастливо, что оно могло чем-то помочь этому уже взрослому человеку, но не очень, потому что он уехал. Но оно ждало, что, может быть, он вернется. И прошло много-много лет, и вдруг дерево видит, идет мальчик. Тот мальчик, с которым он играл, он говорит: а я не могу их достать, я слишком стар, чтобы их достать. Он говорит: мальчик, у меня нету ветвей, чтобы ты покачался на них. Он говорит: я устал качаться. То есть я устал, я не могу, я слишком стар. Рассказать про игрушку. Давай. А ты красиво расскажешь? Расскажи, что это за игрушка? Это кролик. Он всегда бегает от лисы, прячется от нее возле березках до зимы. А когда зима, кролик, он прячется, меняет шубку на серую и прячется всегда возле деревьев. А почему ты с ним дружишь? Потому что он мягкий и пушистый. И это он самый лучший друг. А так хочется игрушка? Миша, отойди. Миша, отойди с экрана. Тебе, ты подходи. Подходи. Смотрите, у нас получились группы. Человек, у которых нет,
Человека, а вся группа, которая у вас есть, вы все решите на этих открытках. А что разъясняю, вы не знаете, как будто эта открыточка окажется самым лучшим вашего друга. Все, что вы хотите, чтобы там написано, чтобы он прочитал, то вы и пишете. Только пишите всей группой. Знаешь, чтобы вся группа писала. Понятно? Ну, как вам нравится? Может, вы еще А он тоже с вами. Ты будешь с ним. Возьмите два мальчика, слушайте все, что там будет. Он очень будет вот твоя. Ты муж кому? Шторку закрыла. Бери голову свою. Бери руки. Загнись. Нет, он сами нам нужно. Ты вообще не понятно, как их. Что вам еще? 8 марта, да? Да, да. Восьмерка. Да. Да. Все, идите. Пойдем, давай. Давай. Еще что надо? Я тоже все восьмое. Ну, говорю, что надо. Что вам еще? Пиши. Вот здесь вот пишите, что хотите. Я Дим, я второй. Я второй. Я все, что хотите. Если на ресницах заблеснет слеза, даже сквозь туман я с любовью гляну, осторожно.
Ну поднимите руки, помашите руками, у кого есть друзья. Ну, ребята, ну вот видите. И вот я вам хочу сказать, видите, народ, что не все подняли руки. Я знаю, что вы его не любите, правда? Потому что, ну, вот я сам учился в школе, я как школьник такой добросовестный тоже не любил домашнее задание. Но это домашнее задание очень веселое, очень хорошее. Вот это домашнее задание, или у кого их нету, чтобы завели еще по одному другу за эти 2 минуты. Договорились? Договорились, Серега? Да? Окей. Заметили, что непонятно. Вот, друзья, вам домашнее задание такое на 2 недели, чтобы вы подружились с этими людьми, которые не подняли. Да, можно идти. Спасибо вам большое. До свидания. До свидания. Там вот морские коньки, а я плыл, ничего не нашел. Он говорит, и Мишу, ты напрасно плыл, а они вон сзади. Молодец. Рассказывай историю. Так, летал стрекоза по пруду. Дальше. Народ, жутко интересная история. Я самый последний. А что у меня хвост какой? Осел, да. Осел и косолапый мишка. А что рассказываешь? А кто это, я не знаю. А что Карпина? Вот еще раз. Я ее не знал. Жил там деда осел. И он заболел. Болел, был старый уже. Понял? Так, ну ладно. Копейская специальная коррекционная школа-интернат несколько лет уже дружит с Заокской духовной академией. И с удовольствием принимаем мы студентов из христианской этой школы, поскольку они очень хорошо умеют общаться с нашими детьми. Мы несколько лет дружим с этими студентами и рады тому, что они нас посещают. Ребята привозят интересные игровые программы, в которых наши дети участвуют, общаются вместе с ними, раскрепощаются, свободно двигаются и разговаривают. И это позволяет им больше развиваться, больше узнавать из мира общества, из другого окружения, которое они лишены в стенах интерната. Поэтому мы очень довольны и очень рады такому общению. Мы всегда рады
и приветствуем наших гостей. Спасибо вам большое. На занятии это нам понравилось, в общем, очень хорошо. И о доброте хорошие, вот сказки, такой материал подобран хорошо, достаточно для детей доступно, и в такой для наших детей, и в доступной, доброжелательной форме все это было предоставлено. Игры на общение были интересные, проведены. И по возрасту, по-моему, все удачно. И песни вот эти в заключение хором мы распевали все вместе с подсказками, и с экранизацией этих фильмов и слов. Очень хорошо, удачно. Вы думаете, дети ждут наших встреч? Конечно, конечно, дети. Думаю, что и дети, да, и пользу приносят, и дети, конечно, очень ждут. А еще если и подарочек дети получат. Типа такие, как игрушки. Да, игрушечек вот на... Для них это очень... Они и игрушки сами по себе тоже на развитие моторики, мелкой мускулатуры рук-то. Поэтому все у вас удачно. Так что приезжайте еще в гости к нам. Лампочки включаются улыбки, и тогда наверняка нас запляшут облака. Мы очень рады, что вы сегодня к нам приехали, мы вас очень ждали, понравились, как вы с нами сегодня занимались, вот, разыгрывали игрушки. Еще хотим повторить так же. Вот, и кто нас знает, там всем привет. Можно передать привет из вашего Загорска? Хочу передать Ольге Щегловой огромный привет. Нам очень понравилось. Нам понравилось, когда мы играли подвое, танцевали, типа такого было. Мы даже рады были, что вы к нам приехали, еще хотим. Будем ждать с терпением. Все. До свидания, до свидания. В принципе, я не особо не знаю. В прошлый раз выставляли все игрушки очень стихарёвые. С чего начнем? Вот так студенты трудятся в детских домах и интернатах. Кошерная, кошерная.